Приветствую. Да вопрос такой хотел спросить. А вот такое встречается явление? Вот я заметил, что-то у меня как будто скрип идет. Вот если в левую сторону крутить руль. Вот если вот этот кожух немного надавить, то как-то он меньше скрип идет. В правой стороне тоже подскрипывает, но намного меньше. А с утра вообще этого скрипа не слышно. То есть в течение дня кататься он появляется. Думал до дилера доехать, но пока времени нет. Может быть, такое бывает, может, притрется со временем.